3-5-5-5-5-5. Я еще не певец, просто не привык, где какой микрофон. Очень просто, он просто выключил. Во-первых, здравствуйте, дорогие, здравствуйте, друзья. Спасибо большое, что вы сюда пришли. Меня попросили вас немножко предупредить. Ну, как бы это тоже моя личная инициатива. Это, скажем так, вам безумно повезло. Это открытая читка, открытая репетиция, открытая... В общем, вы увидите сегодня очень много всего веселого. Это я вам обещаю. От меня уж точно. Но ты не попад. Обязательно. Но, по крайней мере, я очень удивлен, что другие певцы, другие ребята, огромные профессионалы, и мне очень повезло, что я рядом с ними, и я учусь их опыту и перенимаю. Рано или поздно это будет все мое. Спасибо вам большое. Что ж, я думаю, мы можем начинать. Товарищ Мейрон у нас объявит всех. Всего вам хорошего. Приятного просмотра. Музыканты, пожалуйста, прошу вас. Доброго вечера. Хор, прошу вас. Нужно будет приглядеться к нему повнимательнее.
Он сыграет важную роль в этой истории, я пока не знаю какую. Но наверняка. А это Арбуган. Тоже Паш. Друг Аронда. Но в будущем, наверное, ученый. Друзья прозвали его Безумный Ботаник. Это Фрейлин Рионда, сестра Аронда, очень прямолинейная девушка. Что ж, ей будет трудно при дворе, но с таким-то характером. О, это дедушка Рионда и Аронда. Маэстро! Великий художник! Говорят, что его произведение прославит его в века. Ну, знаю. Он очень легкомысленно относится к своему наследию. Недавно разбил собственный шедевр, чтобы сделать подарок внучке. Не хватало хорошего материала. Только что вернулся из колониальных стран. Истинный рыцарь и первая шпага империи! На острие клинка он несет свет цивилизации вам, дикарям! Это королева. Без шуток, самая красивая женщина на острове. С ее красотой может сравниться только ее самообладание и справедливость. В любой ситуации она держит лицо, ну, как и полагается, королевской особе. Тех, кто живет на материке, они называют низшими. Что ж, атлантам есть чем гордиться. Бог наделил их всеми дарами. Ну, кроме одного. Thank you.
стал на год ближе к смерти. Безобразие, дикий кутеж, отвратительный шоу. Я с важнейшим докладом к самой королеве спешу. Но гремит канонадой пирушка пажей. Кто зачинщик сего, вас прогонят за шеи. Ах, как нехорошо, простите. Мы приберем, конечно, помещение. Ребят, вы бутылки соберите. Сестра, я за тебя скажу и сам. Зачинщик я, и мне 15 лет. Тебе до смерти 62 года. Орунда, вот как узнаю породу. Лицом и статью твой великий дед, но презренный вижу шалопай. Отнюдь и отрез. А ну, отряд, слава! Ровняйся смирно. Адмиралу слава. Адмиралу слава! Простите, это пьяный орал. Где выправка? Где бравый? Держись, друг Арбуга. А то ведь адмирал решит, что это первый стакан. Я не стану бронить сапирушку. И сам был таким. И за то, что устроили шум под окном королевы. Что за радость, веселье, когда нету рядом юных фрейлин. Но бронить буду вас я за ваш возмутительный гимн. Так, чем наша песня вам не угодила? Вы разве плохо пели про червей? Мне уважать должны свои могилы, иначе чем был лучше дикарей. Кощунственно глумление над смертью, над участью суровой неизбежной. Смешкой ними накликать. Только друг Атланта понесет утрату, сочувственно головою покачает, тактично сменит тему разговора. От горьких мыслей друга отвлечет и станет ждать, когда печаль пройдет. Ведь мы много чести. Считаю, что бояться смерти глупо. Я докажу, что не станешь пред ней. От смерти молчание спастись.
Нами была. А ведь с ней Атлантида цвела. Если б только величию воскреснуть, ждали б нас золотые века. Расскажите про Эстель, маэстро! Расскажите, дядя, только в сердце, лишь в сердце ей место. Что за бред? Помолчи, Аргуган. Тот, кто Эстель хранил в своем сердце, ни утрат не страшился, ни смерти. Это истина древних времен. Не боялся смотреть в неизвестность. Это некий природный закон. Но утрачена светлая Эстель. Я верну. Я верну нам ее. Да, маэстро, Атланты сегодня не те, вы правы. В метрополию прибыл сообщить я. Испортились нравы. И в колониях меры особые нужно вводить. Что же там происходит, позвольте спросить. Увы, порой Атланты стали лгать. Не может быть, как гадко. Иные взятки стали брать. Что значит взятка? Но страшнее всего возрожденный обычай дикарский. Сотни высших людей-дикарей обращают в рабство. Но как же так? Это ведь благородная Атланта. Со стороны пришла к нам эта гниль. Послушал чернокнижник Майрон. И надо беззаконие пресечь, и братьев меньших наших защитить. Я многих сам уже освободил, виновных я привез на суд, а их невольников злосчастных в своем поместье дал приют.
и поспешил сюда примчаться. Жена и дочь остались там, они пекутся о несчастных.
удачный случай опробовать ее в деле. Дедушка, я хочу помочь, но... Может, мать ее жива? Мы не знаем, но ты знаешь, как помочь ей. Почему я знаю? Слушай, Изарина, я не знаю, где твоя мама, но... Давай так, я могу научить тебя одной молитве. Ее пели наши предки, когда их родные уходили на войну. Песня давала веру, и мореплаватели всегда возвращались. Послушай. Опять дедушкины сказки вместо точного знания. Арбукан! Сложу мной.
скажу, вас веду в подрат, и забреду утраченную эстеть. С ней нет человечества преград, с ней нет человечества преград. Скажите, чтобы отправили не вас. А как
же моя клятва, а приказ? Я мщу за Майронова коварство. Эй, гвардия, встаньте в строй к ученьям. Только ты не говори никому, потому что
даже мой папа не знает об этом. Ему совершенно все равно, где пропадает его дочь целыми днями. Он весь в трудах. Строить дом Божий — это достойный труд. Ты сказал, что у тебя ко мне тайный разговор? Здесь нас никто не услышит. О чем ты хотел поговорить? Слушай, Зрамит. В жизни каждого человека наступает момент, когда он понимает, что жизнь проходит зря. Что я сделал в этой жизни? Залез на шпиль Королевского собора, 3 раза подрался на дуэль, отобедал в клетке со львом, да, это было весело. 15 лет. И запущенных 77. Но если хочешь, я попрошу Бога, и Он пошлет тебе славных дел, подвигов. Я попрошу Его. Правда, Он мне больше не отвечает. Любимчиком судьбы и зовучим вареньком идет удача в руки, и все не сходит с рук. Но дело совершенно не в том. Притягиваю счастье, и все мне по плечу. И что не заверчу, по-моему, пойдет. Умею быть собой, я и делать, что хочу. Поэтому мне так и везет. Судьба не любит робки, она не лежит в коробке, не ждет. Зовут везучим, рискни, и тебе повезет. Пушкина причал! Последний день. Флот отплывает на войну. Отец оставит меня здесь одну, так обещай. Обещай, что никогда меня не бросишь. Последний день флот отплывает на войну, тебе признаюсь. Ну, смелей. Сегодня же ночью я отправляюсь на войну вместе с флотом. Нет, не с места. Я не пущу. Клянусь, я маму разыщу, твою? Нет. Адмирал, пусть вам поможет Бог. Пусть ваше сердце не забудет о милосердии. И постарайтесь привести Мейрона живым. Во-первых, для справедливого суда. Еще неизвестно, виновен ли Мейрон. Ведь единственный свидетель ничего не помнит. Во-вторых, если Мейрон и правда такой могущественный маг, то он бесценный источник знаний. И я не отказался бы от его помощи в поиске Эстер. Детям на корабль не положено. Отец, вернитесь. Пожалуйста, на кого вы меня оставите? Измерить не могу. Меня зовут за море долг. Но у тебя будет опекун, о котором можно только мечтать. Есть вещи, которые ты узнаешь только о нем. Ну, вот и все, братишка. Нас не взяли. Видишь, ничего не получилось. Смотрите, как Рон выполняет обещание. Я вижу, как идет волна цунами. Бессмысленный вопрос, что будет с нами? Я даже небо шевелю губами. Чему на это тратить время даром? Цветы на скалы
травах расцвели пожара. Все будет светено одним ударом, и буду любоваться я цветами, и солнце этим небом с облаками, и буду строить замки с городами. Пускай плывут пока. Я вижу, как идет волна цунами. Разрушить все, что строилось веками. Ни бронзу не щадя, ни бронзу не щадя, ни камень. Идет волна цунами, сметая все, что нам казалось нами, с делами, мыслями, страстями, числами и именами. Ребенок наблюдает за игрой. Хочу, чтоб вместе он играл со мной, чтоб он не видел бездны голубой. Пускай он разрушает башни эти и строит снова, как умеют дети. Играется, забыв про все на свете. Чтобы возвратить мне мать, но они не вернутся. Я знаю, они не вернутся. Все бросили меня. Я никому не нужна. Они уплыли, и отец, и мать, и друг, и Бог оставил меня. Где же ты, Бог? А ты? Ты нигде? Но истину эту любовь.
буду девочка твоим опекуном. Ведь таково желание моего лучшего полководца. Кто это здесь? Колдун Майрон. Может быть и так, добрый человек. Что вы здесь делаете? А я хотел взглянуть на тебя поближе. Ведь я судил о ваших соотечественниках по солдатам, проботившим бедных дикарей. Но теперь я вижу, как ошибался. Да, ты ошибался. У атлантов нет рабства. Эти люди нарушили закон и понесут наказание. Нет, не в этом моя главная ошибка. Законы человеческие, в них ли суть? Суть в том, что вы великий народ. И над вами нет суда, кроме Божьего. Аронда, кто отпустил тебя в битву? Если бы не пустили, от вашей армии не осталось бы и костей. Это да, не поспоришь. Ну что, удалось вам победить моих людей? Вы видели, что они сражаются как звери? Потому что они сражаются за свободу, адмирал. О, так это и есть хваленый Майрон. Никаких переговоров. Возвращайся в свой замок и сражайся. Послушайте, а ведь я могу дать вам свое оружие. Нет. Никаких переговоров. А я и не приходил на переговоры. Я только что сдался в плен этому молодому человеку. Нет. Потому что именно он принес победу вашему войску. Тегне, могучие атланты, ваш враг повержен, перед вами он. И правы, потому что сила в правде, а правда в том, кто силой облечен. Я дал свободу этим простодушным, но защитить их выше сил моих. Я в руки ваши предаюсь послушно, но только защитите малых сил. Но за речи, что за облик? Несите кандалы. О, нет, он не разбойник. Вам в руки предаюсь, закуйте в цепи. Прошу, довольно крови. Отец, смиритесь, дети, просите милосердия у атлантов. Смиренные и мудрые его речения. Чувства и власть даются небом. Бог по заслугам дарует победу. А кто велик, всегда великодушен, так будьте
победителю послушный дух. Кто б ни был он верно говорит. Вы правы, потому что победил. Мечту я, правду я верную в силе. Пред истиной склониться надлежит. Пощады просит Майрон, ну-ну. А пощадил ли ты мою жену? Она твоя заложница? Нет, нет, мои отряды не причастны к сожжению вашей виллы. Мой совет, лорд-адмирал. Клянусь вам. Молю, возьмите замок на поруки и пленных допросите о супруге. Ведь если замок взять мечом, то трупы не расскажут ни о чем. Молю вас, пощадите дикарей. А ты, парнишка, многих помудрей. Дарую, Майрон, тебе пощаду. Тебе и твоим варварам от солдатам до королевского суда. Иди сюда. Ключи от замка, кандалы на ноги. Эх ты, колдун убогий. Слухи о твоей хитрости сильно преувеличены. В кандалы этот сброд. Так-так, отлично. Лорд-адмирал, позвольте мне. Ну что ж, герой, ты заслужил эту возможность. Лорд Майрон, если вы сами не замешаны в уничтожении усадьбы лорда-наместника, нет ли среди ваших людей того, кто может знать об этой трагедии? Очень возможно, я укажу тебе того, кого стоит расспросить. Благодарю. Мне очень приятно помочь тебе, благородная Ронда. Ты взялся увести меня, чтобы уберечь беззащитного пленника от оскорбления адмирала. Бедняга совсем потерял голову от горя. Но берегись. Тебе с твоим благородством грозит опасность. Откуда вы? О, я многое знаю. Будущее знает только Бог. Тебе никогда не хотелось узнать все самому? Самому распоряжаться своей жизнью, возможно, даже смертью. Я доверяю их истинному владыке. И не думаю, что эти тайны подвластны даже вам, премудрый род. О, да-да-да, будущее знает только Бог. Пиши приказ. Давай, пиши. Теперь ты младший офицер. Я подпишу его сейчас. Премного благодарен, господин адмирал, но... Прежде я нашел среди пленных того, кто знает о судьбе вашей жены. Он изложил все в записке. Секретарь? Я здесь, малыш. Пиши указ. Всех пленных утопить. А Майрона в башне заточить, пускай суда подольше подождят. Всех пленных виноват, не разобрал. Всех пленных утопить. Ты слышал, я сказал. Всех пленных утопить, а Майрона в башню. Но это преступление, адмирал. Не смей. Пиши. Ты секретарь пока что. Я древу белому на верность присягал, и я не допущу убийства адмирала. Ах ты, мятеж, предатель, Татья. Схватить его, под стражу взять. Даю тебе минуту размышления. Мне лично принесешь ты извинения, иначе вместе с ними примешь смерть. Адмирал, в войска пришли волнения, ваш приказ о пленных вызвал ропот. Ну что, будем просить прощения? После того, как вы отмените приказ. Полно же, молодой человек.
стоит ли двум высшим людям ссориться из-за каких-то недочеловеков, этих копошащихся в грязи червей. Червей? Вы подлец, адмирал. Так значит. Утопить. Или еще остались препятствия на моем пути? Ну что же ты молчишь? Не знаешь? Да. Верно. Потому что будущее знает только Бог.
война, но мы доверим морю наши судьбы, и парус мы сворачивать не будем, но мы не можем знать, но можем верить. Однажды мы вдали увидим берег, и море скроет горе и потери. Мы еще петь будем? Я не учил больше. Я это еле душа в теле выучил. А, это репетиция, теперь играем. Все, понятно. Это я как бы специально.